Провожу анализ результатов пациентки и редко встречаю такие показатели, поэтому хочу обратить ваше внимание. Смотрите, количество десатураций, то есть количество падения уровня кислорода в течение ночи, это эквивалентно количеству остановок дыхания. У нее количество остановок дыхания больше 100, конкретно 114, количество десатурации 110, примерно одинаково. И обратите внимание, 30% минимальное, то есть падение уровня кислорода было до 30% в почти час ночи. Это вполне возможно короткий был эпизод, однако средняя сатурация, то есть насыщение крови кислородом, была 76. Напомню, что норма, нижняя граница нормы 92 для ночи, для ночных показателей, 76. То есть у нее варьировал практически вот в этом диапазоне кислород, что означает, мозг критически недополучал кислорода в течение